вот так вот сделал свет. Здесь яркий луч на хомутах. Во-первых, они хомуты в пазах не выпадет. Поэтому, думаю, нормально еще. Плюс этот ремешок сейчас замотаю, как-нибудь завяжу, чтобы страховка, или тоже его стяжкой притяну, чтобы, если что, он не улетел. И с велика снял, габарит поставил. Все, можно ехать.